Видео для Дмитрия из Днепропетровска. Человек попросил установить MP3 плеер с Bluetooth. Я установил батарейный отсек, выключатель включения плеера. В микрофон вывел глазок для пульта. Почти по колено, если дождик, то почти из ведра. А погодка-то не хочет меняться, затянула небо стаями тучь. Может взять и над тоской рассмеяться, ведь улыбка это сделал ему постоянную подсветку. Повсюду дождь льет неторопливо. Ну что же делать мне красивой такой вот дождь? Поменял, поставил пыльники хромированные, теперь уже совершенно другой вид. Но этот человек сам уже наклеил наклеечки, кому как нравится и сколько нравится. Теплый вечер, такой вот дождь, дождь, дождь. На маленьком плоту сквозь бури, дождь и грозы, взяв только сны, грезы и детскую. Так, это сейчас играет радіо. Справжні імена музикантів, що переможець у номінації «Співвідношення ціна». Это Bluetooth. Так, даже пишет он, получается, пишет с плеера, Bluetooth.